Ремонт кондиционера. Вызвали нас на объект. Кондиционер не работает. Кондиционер сотка, Дайкин. Ошибка Е4 на внутреннем блоке. Это давление у нас показывает 5 очков на ВСАСе. Вот, Е4, но в связи с холодами, видимо, замерз. Сейчас мы отключили датчик низкого давления. То есть он включается, запускается, падает давление до 2 очков, срабатывает датчик низкого давления. И на этом все. Сейчас скинули датчик низкого давления, поставим сюда перемычку, поработает минут 15 и посмотрим по давлению, что у нас покажет. Продолжение следует. Вот у нас внутренний блок. Отключили с питания обесточиваю. Тут ошибка на Е4 высвечивалась. Ну, вот сейчас поставим перемычку и будем смотреть, что у нас, какие показания будет показывать манометр. Ну чё? 2 очка. Вот у нас перемычка не видно. Ссылка будет в описании, где такую перемычку взять. Сверху под видео можете посмотреть, где такую взять перемычку. Это эксклюзивная перемычка. 6 очков должно быть рабочее давление на этом кондиционере. Да, Сань? Зимний комплект. Ну вот он сейчас и будет. Продолжение следует. Оттайка кондиционера с помощью перемычки. К сожалению, камера не может передать, насколько он парит. Но вот сейчас, если вентилятор запустится, мы это увидим. Освещение не то. Будем ждать, пока запустится. Во-во-во. Ну, сейчас подует вентилятор сюда, то будет нормально. Выхлопуха такая будет. Это оттаивает конденсатор наружного блока. О! Ну! Мало градусов. Он потихоньку поднимает. Давай, Вася, о! Все, маленький пых. Ну все работает ведь. Ну, херачит, блин, нормально. Покупайте перемычки. Ссылка на магазин в описании будет. Незаменимая вещь. Нормально так пыхтит. Ну, в общем, вот такой ремонт. Самый бюджетный вариант. После морозов минус 40 у нас было. Зимний комплект сказал: идите нахер. Холодно мне, не буду я работать. Ну все, починили оба два кондиционера. Все работают. Вот такая, ребята, небольшая разморозка кондиционера. Разморозка и оттайка. Аномальный холод дает вот такие побочные эффекты на технике. Зимние комплекты, которые рассчитаны до минус 30, работают при минус 40, отказываются работать совершенно.
Ну и фреончик, конечно. Давление показывает маленькое. Такие дела, в общем. Вот вам лайфхак. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока.